Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире информационная программа «Время», в студии Амина Зухурова с самыми важными новостями на сегодня. День президента Республики Таджикистан – это символ верности и преданности Родине, президенту и народу. Отмечание этого праздника на высоком организационном уровне является выражением глубокой благодарности за свободу и суверенитет страны, уважение к ценностям государственности и независимости. По этому случаю в районе Исмоили-Сомони города Душанбе состоялось торжественное собрание. Репортаж об этом смотрите далее. По инициативе исполнительных органов государственной власти района Исмоили-Сомони города Душанбе в актовом зале общеобразовательного учреждения Главного управления образования города Душанбе состоялось праздничное мероприятие под названием «Лидер нации. Источник гордости, единства и сплоченности молодежи», посвященное Дню президента Республики Таджикистан. В мероприятии приняли участие руководство исполнительных органов государственной власти района Исмоили-Сомони, ветераны труда и активисты района. В своих выступлениях они подчеркнули, что народ страны с искренней любовью и глубоким уважением следит за созидательными инициативами и благородными делами главы государства, результаты которых видны во всех сферах жизни общества. Отмечалось, что сегодня многие мировые политики используют созидательные идеи и инициативы лидера нации при решении актуальных глобальных вопросов, имеющих значение для всего человечества. Было подчеркнуто, что сессия Маджлиси-Оли, ставшая объединяющим фактором для всего таджикского народа, заложила основы формирования гражданского общества, основанного на признанных международных сообществом ценностях, и создала благоприятные условия для повышения уровня жизни населения, процветания и укрепления независимости государства. В ходе мероприятия напомнили, что 30 лет назад, 16 ноября 1994 года, Эмомали Рахмон на церемонии официального вступления в должность президента Республики Таджикистан принес присягу народу и пообещал направить все свои силы и жизнь на процветание, честь и развитие таджикского государства и нации. Прошедшие годы стали ярким подтверждением того, что все обещания главы государства были выполнены с достоинством и в полном объеме. Президент Республики Таджикистан Эмомали Рахмон – истинный сын своего народа, посвятивший себя великим делам и историческим совершениям во имя прогресса и благополучия страны. В честь Дня президента Республики Таджикистан и 33-й годовщины исторической 16-й сессии Маджлиси-Оли Республики Таджикистан состоялось торжественное мероприятие, организованное Управлением здравоохранения города Душанбе. Более подробная информация в репортаже наших корреспондентов. На торжественном мероприятии, организованном Управлением здравоохранения исполнительного органа государственной власти города Душанбе, посвященном Дню президента Республики Таджикистан и 33-й годовщине исторической 16-й сессии Верховного Совета Республики Таджикистан, приняли участие и выступили ветераны труда, руководство, сотрудники управления, а также врачи столичных медицинских учреждений. В своей вступительной речи начальник управления отметил, что в истории государственности различных стран мира встречаются выдающиеся и прославленные личности, которые в сложные и ответственные периоды приходили на политическую арену, определяя путь стабильности, мира и дальнейшего развития своих государств, оставив вечный след в укреплении их авторитета и статуса. Институт президентства как политико-правовое явление играет важную роль в формировании и укреплении государственности разных стран, особенно в истории становления независимого Таджикистана, где этот институт имеет ключевое значение. Другие участники мероприятия также подчеркнули, что в связи с этой исторической датой необходимо отметить огромный вклад лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, в построение новой таджикской государственности. Именно он спас страну от распада, народ от разобщения и решительными шагами обеспечил мир, стабильность и поступательное развитие социальных и экономических сфер государства. Было отмечено, что значительные заслуги и неустанный труд лидера нации ежедневно вызывают глубокое уважение и признательность. А сегодня весь мир смотрит на Таджикистан и таджикский народ с новым уважением и интересом. В завершении мероприятия в честь этой исторической даты ветеранам труда и активистам системы здравоохранения столицы были вручены благодарственные письма и памятные подарки.
В различных структурах и ведомствах страны продолжаются научные, образовательные и торжественные мероприятия, посвященные Дню президента Республики Таджикистан. Эта дата символизирует национальное единство и самосознание, отражает волю народа и мудрое руководство лидера нации, который стратегическим мышлением и дальновидностью ведет страну к стабильности и процветанию. Своими мнениями о значении этого дня поделились наши коллеги в своих репортажах. Встреча прошла в Большом зале Республиканского медицинского колледжа. На мероприятии присутствовали ветераны труда, руководство комитета начального и среднего профессионального образования, руководители отраслевых учреждений, преподаватели и студенты. Отмечалось, что празднование этой даты организовано в знак уважения к президентской форме правления и символизирует признание роли лидера нации в развитии государства. В выступлениях официальных лиц подчеркивалось, что с философской точки зрения это торжество не просто дань уважения политическому лидеру, а выражение глубокой связи человека с историей, лидера с нацией, мудрости с действием. В личности лидера нации ярко воплощены такие общечеловеческие ценности, как справедливость, ответственность, самосознание и любовь к родине. На национальном и международном уровнях президент Республики Таджикистан признан не только государственным деятелем, но и духовным архитектором страны, объединяющей силой народа и символом национального возрождения таджикской нации. Участники встречи также поделились размышлениями о вкладе президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, в социально-экономическое развитие страны. Отмечалось, что все достижения современного Таджикистана от строительства Рогунской гидроэлектростанции и проведения международных водных конференций до реализации национальных образовательных программ и благоустройства столицы являются результатом мудрой, рациональной и дальновидной политики главы государства. Президент страны всегда начинает любое дело с духовного смысла, ведь, как он сам говорил, строительство Родины начинается с становления личности. Эти слова нашли отклик у участников форума, число которых продолжает расти. С декабря 2025 года авиакомпания Somon Air откроет вторую частоту рейса по маршруту Душанбе-Дели. Теперь полеты будут дважды в неделю по понедельникам и четвергам. Дополнительный рейс создаст больше возможностей для пассажиров, совершающих деловые и туристические поездки между Таджикистаном и Индией. Информацию по приобретению билетов и по другим вопросам можно найти на сайте авиакомпании. В парке Куруши-Кабир начала работу сезонная туристическая улица. Она создана с целью развития сферы туризма, продвижения национальной культуры и народных ремесел, а также представления туристического потенциала страны. Кроме того, проект направлен на обеспечение культурно-досуговой атмосферы столицы и реализуется в рамках расширения побратимских связей между городами Душанбе и Тегеран. В рамках расширения побратимских связей между городами Душанбе и Тегеран в парке Куруши-Кабир начала работу сезонная туристическая улица. В церемонии открытия этого мероприятия приняли участие заместитель председателя города Душанбе Дильбар Одилзода, представители туристического отдела, руководители соответствующих структур, а также гости из Исламской Республики Иран. В ходе выступлений было отмечено, что создание такой туристической улицы способствует более широкому представлению богатого национального наследия, народных ремесел, изделий ручной работы и культурных традиций таджиков для гостей как из страны, так и из-за рубежа. Во время мероприятия гости посетили различные выставочные зоны, где были представлены народные ремесла, традиционные блюда и национальные изделия ручной работы, а также познакомились с культурой и обычаями таджикского и персидского народов. Туристическая улица рассматривается как важная платформа для привлечения иностранных туристов в городе Душанбе, а также как возможность для развития рынка ручных ремесел и поддержки местных предпринимателей. Следует отметить, что организация туристического ряда проводится в рамках международной туристической выставки Душанбе-2025 по инициативе иранской компании «Хафт Иклим Барман» совместно с туристической компанией «Саюхати Диор». Работа улицы продлится с 11 ноября по 11 декабря текущего года в парке Куруши-Кабир. На туристической улице Куруши-Кабир запланированы культурные программы, выставки и продажа изделий народных ремесел, а также различные развлекательные мероприятия. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Оставайтесь с нашим каналом. Всего доброго!